кухне, и сегодня я покажу, как сделать хлеб без рецепта. Согласитесь, наши предки, наверное, не вели никаких кулинарных книг и, наверное, не записывали никаких рецептов, у них не было домашних весов, которые измеряют с точностью до грамма, но тем не менее у них все получалось. Поэтому я решила сделать хлеб, опираясь на свои знания, опыт и понимание того, как смешать воду, муку, закваску и соль, чтобы получить вот такой хлеб. Я недавно достала его из духовки, он еще теплый. Чуть позже я его разрежу и покажу вам его внутри. Но, на мой взгляд, результат замечательный, и это как раз результат того, что мы понимаем технологию, последовательность, принципы и основные приемы хлебопечения, и для этого совершенно не обязательно иметь какой-то рецепт или следовать ему пошагово. Самое главное — понять, что требует тесто, что требует хлеб, в какой момент времени вы должны уделить ему внимание, в какой момент времени вы должны его оставить в покое и дать ему тихонечко полежать, отдохнуть, заняться своими делами. И тогда вы получите неизменно классный результат, вот такой замечательный, вкусный, здоровый, очень ароматный, душистый хлеб. Это у меня хлеб из смеси муки цельнозерновой ржаной, цельнозерновой пшеничной, пшеничной высшего сорта. Замечательно он получился, прекрасно раскрылся. И я покажу вам, как сделать прекрасный хлеб, не имея никаких рецептов, а только на понимание принципов и приемов изготовления хлеба. Сегодня я хочу объяснить основные принципы, как сделать хлеб, если у вас нет никакого рецепта. Мы будем делать хлеб без рецепта, просто опираясь на принцип того, как он создается. Обычно в хлебе всего 3 ингредиента – это вода, мука и соль. Ну и, конечно, главный ингредиент заквасочного хлеба – это закваска либо пшеничная, либо ржаная. У меня пшеничная. Обычно рецепты делаются в расчете на килограмм муки, либо на полкило. Я не хочу печь очень много, поэтому будем делать прикидки на полкило муки. Чтобы сделать хлеб пористый, воздушный и красивый, влажность его должна составлять от 60 до 80%. Если влажность 80%, это уже ближе к чибати или фокаччи, это хлеб с большими дырками, либо это багет. Если влажность 60-70%, это обычный хлеб подовый, либо формовой, ну скорее подовый. Формовой тоже может быть такой же влажности. В общем, пеките как вам удобно. Запомните правило. Влажность от 60 до 70%. Это значит, что на полкило муки мы добавляем 300 граммов воды. Я беру воду и наливаю нужное количество. Я беру закваску. Закваска у меня хорошо подошла, пористая, живая, 100% влажности. Закваски обычно берется 15-20% от веса муки. Если муки у нас 500 граммов, то значит 75-100 граммов закваски нам понадобится. Я беру 100 грамм закваски. Очень важный показатель качества закваски. Вы спустили закваску в воду, и она плавает на поверхности. Это значит, что она вся пронизана пузырьками, и она сейчас именно в том состоянии, которое вам необходимо для выпечки. Она очень легкая. Вот я сейчас отмеряю 100 грамм. Она безумно легкая, плавает на поверхности. И вот эти 100 грамм у меня, видите, как много получается. Ну а дальше мы добавляем муку. Муку можно добавлять любую, какую вы любите. Можно высший сорт, можно цельнозерновую. Помните простое правило. Если вы хотите сделать хлеб без рецепта, берите 2/3 пшеничной, 1/3 ржаной. Я беру пшеничную, это у меня мука высшего сорта, бело-нежная. И пшеничную муку я буду набирать из 2 сортов. Это вот такая и цельнозерновая. Напоминаю, что всего муки у нас должно быть 500 грамм. Я насыпаю 250 граммов. Добавляю цельнозерновой пшеничной и добавляю цельнозерновой ржаную. Всего муки 500 граммов. Все, наша смесь готова.
Перемешиваем всю эту массу в однородную. И дальше я оставляю это тесто на аутолис на 40 минут. Аутолис нужен для того, чтобы у нас в тесте, в муке пшеничная развилась клейковина, и дальше тесто приобрело эластичность, и с ним было просто удобно работать. Ни для чего более аутолис на самом деле не нужен. Вам будет удобно с ним работать, удобно его месить, оно приобретет однородность. Вы сможете легко и красиво замесить ваше будущее тесто. Избавляемся от остатков на руках, накрываем крышкой, пленкой, оставляем на аутолис. Тесто прошло аутолис. Снимаем пленку. И сейчас я добавляю последний ингредиент, это соль. Соли нужно 10 грамм, например. И дальше начинаем замес вместе с солью. Можно замешивать в миске, можно замешивать на столе, можно начать в миске смешивать соль, потом продолжить месить на столе. На столе делать это удобнее. Подпыляем поверхность и выкладываем все тесто на стол. И начинаем легкий такой замес. Можно чуть-чуть макнуть в муку, чтобы тесто сильно не липло. Завернуть его вовнутрь. Не прикладываем больших усилий. Нам нужно только, чтобы тесто стало гладким и однородным. Как видите, тесто мягкое, гладкое. Я думаю, что можно его сильно-то и не месить. Меня устраивает такая консистенция теста. И я укладываю его на брожение в миску, накрываю пленкой и оставляю бродить. Что будет происходить дальше? Дальше нужно, чтобы оно бродило, и в процессе брожения мы будем его складывать, обминать. Делайте, как вам удобно. Обминки нужно сделать 3, 4, может быть 5. Вы можете решать сами, сколько сделать обминок. Самое главное следить за тем, как меняется тесто. Когда оно становится эластичным, оно хорошо вас слушается, значит, обминки можно завершать. И примерно тесто на закваске, оно бродит 4-5 часов. Это стандартное количество времени. Оставляем его бродить. Как я уже говорила, в процессе брожения надо сделать несколько обминок. Обминки делать можно как в миске, так и вытащить. Мы берем тесто, расправляем его и складываем. И вот такие складывания, то есть мы там не упираемся, мы особо как-то не заморачиваемся, просто берем и складываем его. И снова отправляем на брожение. А через полчаса складываем еще. И так надо будет сложить примерно раза 3, 4, может быть 5, 6. Надо смотреть по состоянию теста. Оставляем и складываем еще и еще раз. Как я уже говорила, в процессе брожения мы несколько раз складываем тесто, вытаскиваем его из миски, либо можно складывать прямо в миске. Растягиваем и складываем. Тянем, складываем и складываем. И отправляем снова на брожение. Каждое складывание укрепляет клейковину. Видно, что тесто становится плотнее. Тесто должно бродить при температуре комнатной порядка 22-21 градуса. Держитесь в этих пределах, и тогда вам успех гарантирован. Тесто продолжает бродить. Мы продолжаем его складывать. Растягиваем тесто, складываем, растягиваем, складываем. Берем с одной стороны, складываем, и с другой стороны, и складываем. Собираем тесто со стола
И отправляем дальше на брожение. И еще, наверное, я одно складывание сделаю. Я думаю, этого будет достаточно. Прошло брожение. Сейчас надо сделать небольшую предформовку. Много муки не подстилайте. Главное, чтобы тесто не прилипло. Округляем. Прокатываем по поверхности. Сильно перетягивать не надо. Просто округляем. Оставляем отлежаться минут 15, накрываем мисочкой. После отлежки выполняем формовку. Беру заготовку и начинаю ее растягивать и расправлять, чтобы она была одинаковая по толщине по всей своей площади. Можно немножко ее руками пробить, растянуть. И буду делать формовку батардом. Заворачиваю край, пробиваю, чтобы тесто соединилось, заворачиваю край навстречу, беру за верхнюю часть и заворачиваю рулетиком. Все. Укладываю тестовую заготовку в корзину на расстойку. Буду отправлять на расстойку в холодильник. И чтобы не заветрилась поверхность, обязательно нужно накрыть пленкой. Помещаю в пакет и отправляю в холодильник. Продолжаем наше интуитивное хлебопечение. Это тот хлеб, который я сделала накануне. Он прошел холодную расстойку. И после холодной расстойки он у меня еще постоял примерно часа 3 в тепле. Он поднялся, я это замечаю, вижу пузыри на поверхности. Может быть, вам не так заметно, но мне это очень заметно. И сейчас у меня разогревается казан. Мой любимый чугунный казан. Он греется уже 35 минут в духовке на максимальной температуре 275 градусов. И сейчас я буду сажать в духовку этот хлеб. Вынимаю казан. Как обычно, я говорю, будьте предельно осторожны, потому что это очень горячее. Всегда готовьте себе место, куда вы сможете переложить крышку, вернее, сам казан. Будет очень большой хлеб. Видите, что это крупная достаточно заготовка. Я выкладываю на казан и делаю глубокий, красивый, большой надрез. Великолепно он подошел. Мне очень нравится. Все, накрываю. Вы можете резать хлеб, как вам нравится. Я сделала один классический надрез. Накрываю и отправляю его в духовку на 275 градусов. Под колпаком он проведет примерно 20 минут. Почему 20? Всегда 10-15, а этот 20. Он большой, здесь полкило муки, поэтому мы даем ему время, чтобы раскрыться, и это примерно 20 минут. Подождем. Прошло 20 минут. Снимаю колпак. Ого! Такой потрясающий хлеб получился. Ставлю обратно. Понижаю температуру примерно на 50 градусов. То есть 220-230 оставляем. И будем допекать еще минут 30, я думаю. Я думаю, что можно доставать хлеб. Вот такой вот он роскошный. И я напоминаю, что это образец интуитивного хлебопечения, когда мы понимаем принципы, по которым делается хлеб на закваске. И нам совершенно не обязательно иметь какие-то рецепты. Чтобы сделать классный хлеб, надо просто понимать, как правильно соединить воду, муку, соль и закваску, чтобы получить вот такой шикарный, красивый хлеб. Скоро разрежем, посмотрим, какой он внутри, но почему-то я думаю, что он прекрасный. Сейчас я разрежу хлеб, покажу, какой он внутри. Очень хрустящая корка. Вот такой отличный хлеб. Красивый, с хорошим пропеченным мякишем, однородным, хорошо поднявшимся. Очень красивый хлеб.
Очень красивый хлеб. Если вы хотите научиться печь множество различных рецептов, подписывайтесь на мой канал, и мы с вами испечем еще много всего интересного.